Всем привет! Меня зовут Земфира. Добро пожаловать на мой канал, на канал The Handmade. Это пятая часть видео мастер-класса «Шарик из Простоквашино». Вяжем мордочку. Берем плюшевую пряжу бежевого цвета, основной крючок и набираем 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 9. Теперь в обратную сторону по цепочке, начиная со второй петли от крючка, вяжем 7 столбиков без накида. 1, 2 и 7 столбик без накида. В крайнюю петлю провяжем 3 столбика без накида. Вяжем первый столбик без накида, туда же второй столбик без накида и туда же третий столбик без накида. Далее вяжем по второй стороне цепочки, вяжем 7 столбиков без накида. 1, 2 и 7. Далее вот в эту вот крайнюю стеночку петли провяжем 3 столбика без накида. 1 столбик без накида, туда же второй столбик без накида и туда же третий столбик без накида. В этом ряду у нас должно получиться 20 петель. Следующий ряд можно отметить маркером. Следующий ряд второй. В этом ряду провяжем такую комбинацию: 1 столбик без накида плюс 1 прибавка. И так провяжем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 30. Провязали, новый ряд отметили. Следующий ряд, третий. Этот ряд мы вяжем без изменения. 30 столбиков без накида. Провязали. Следующий ряд, четвертый. В этом ряду вяжем так: 13 столбиков без накида. 1, 2, 3, 13. Далее вяжем 1 прибавку. Вяжем 14 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 14. Далее вяжем 1 прибавку. И до конца ряда вяжем еще 1 столбик без накида. В этом ряду у нас должно получиться 32 петли. Следующий ряд, пятый, его мы вяжем без изменения. 32 столбика без накида. Провязали, новый ряд отметили. Следующий ряд, шестой. В этом ряду вяжем так: 21 столбик без накида, 2, 3, 4, 20 столбик без накида и 21. 21 не довязываем до конца, его мы довяжем пряжей коричневого цвета. Итак, берем плюшевую пряжу коричневого цвета, довязываем 21 столбик без накида. Далее вяжем 1 столбик без накида коричневым цветом и второй не довязываем до конца. Коричневую пряжу отодвигаем в сторону, подхватываем пряжу бежевого цвета и довязываем этот второй столбик, который не довязали коричневым цветом. Далее до конца ряда нам нужно будет провязать 9 столбиков без накида. 1, 2, 3, 8 и 9. Коричневую пряжу не отрезаем, она нам еще понадобится. Следим за тем, чтобы коричневая часть располагалась ровно посередине мордочки. Вот так это должно будет в конечном итоге выглядеть. Так что, если у нас с вами натяжение рабочей нити не совпадает, то тогда рассчитываем все петли самостоятельно.
Итак, продолжаем наше вязание. Следующий ряд по счету 7. В этом ряду вяжем так: 20 столбиков без накида, 2, 19 и 20 не довязываем до конца, подхватываем пряжу коричневого цвета и довязываем этот 20 столбик. И следим с внутренней стороны, чтобы вот эта вот коричневая пряжа сильно не была натянута, чтобы не стянуть вязание, чтобы мордочка у нас в конечном итоге не стянулась. За этим внимательно следим. И теперь мы будем вязать коричневой пряжей. Постепенно мы прибавляем коричневые столбики, по одному столбику с каждого края. И будет такой вот треугольничком у нас идти вязание. Что дальше мы делаем? Вот эту вот коричневую пряжу с внутренней стороны, ее можно будет ввязать по ходу вязания в ряд. Итак, вяжем коричневый столбик. Вот с внутренней стороны вот эта коричневая пряжа остается между вязанием. Провязали один столбик коричневый. Далее вяжем второй столбик коричневый. Вот эту вот коричневую пряжу с внутренней стороны, где получается ее подхватить и ввязать вовнутрь вязания, там мы делаем. А где не получается, уже, конечно же, оставляем, ничего не трогаем. Итак, провязали третий столбик коричневым цветом и вяжем четвертый столбик коричневым цветом. Его не довязываем, отставляем так в сторону, подхватываем пряжу бежевого цвета, довязываем. Здесь также следим, чтобы бежевого цвета пряжа не была натянута. Она у нас останется так вот снаружи. Ее мы никак не ввязываем в вязание. И продолжаем до конца ряда. Нам нужно будет провязать еще 8 столбиков без накида. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Количество петель в этом ряду у нас также и не менялось. 32. Следующий ряд 8. В этом ряду вяжем. В начале ряда вяжем 8 убавок подряд. Провязываем по 2 петли вместе за передние стенки. Провязали. Далее вяжем 3 столбика без накида. Третий столбик не довязываем до конца. Его довяжем коричневым цветом. Итак, подхватываем пряжу коричневого цвета. Следим, чтобы с внутренней стороны она не была сильно натянута. Довязываем третий столбик бежевого цвета, который не довязали. Далее вяжем коричневым цветом, вяжем 6 столбиков без накида. Шестой столбик не довязываем до конца, на нем мы будем возвращаться к пряже бежевого цвета. 1, 2, 3, 4, 5 и шестой столбик не довязали. Подхватываем пряжу бежевого цвета, следим, чтобы с внутренней стороны она не была сильно натянута. Довязали шестой коричневый столбик. Далее вяжем 1 столбик без накида и до конца ряда провяжем 3 убавки подряд. Итоговое количество петель в этом ряду должно получиться 21. Провязали, новый ряд отметили, следующий ряд 9. В этом ряду вяжем так: 10 столбиков без накида, 10 столбик не довязываем до конца, перейдем на нем коричневого цвету. Так, 3, 4, 5, 10. Не довязали 10 столбик без накида. Подхватываем пряжу коричневого цвета и довязываем.
Пряжу коричневого цвета с внутренней стороны слегка подтянули, а точнее растянули. Далее коричневым цветом вяжем 8 столбиков без накида. 8 столбик не довязываем до конца, на нем возвращаемся к пряже бежевого цвета. И до конца ряда вяжем 3 столбика без накида. Итоговое количество петель в этом ряду такое же, как в предыдущем, 21 петля. Провязали, коричневую пряжу отрезаем, она больше нам не понадобится, фиксируем ее узелочками на внутренней стороне. И далее следующий ряд, 10. В этом ряду вяжем 12 столбиков без накида. 1, 2, 3, 11 и 12 столбики вяжутся у нас за коричневые петли. Далее делаем воздушную петлю, петлю подъема и разворачиваем вязание. Будем вывязывать щечки. Вот эти вот части. Итак, вяжем 11 ряд. В начале этого ряда вяжем одну прибавку. Провязываем 2 столбика без накида в одну петлю. Далее вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. В конце ряда вяжем одну прибавку. Воздушная петля, разворачиваем вязание. В этом ряду у нас должно получиться 8 петель. Следующие два ряда, 12 и 13, вяжем без изменения. В каждом ряду по 8 столбиков без накида. В конце каждого ряда вяжем воздушную петлю и разворачиваем вязание. Следующий ряд 14. В начале ряда вяжем одну убавку. Здесь убавку можно вязать за обе стеночки петель, то есть заводим крючок в первую петлю, протягиваем рабочую нить, заводим крючок во вторую петлю, протягиваем рабочую нить и провязали это все вместе. Далее вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. И здесь также вяжем одну убавку. Воздушная петля, разворачиваем вязание. Следующий ряд 15. Вяжем в начале ряда одну убавку. Далее вяжем 2 столбика без накида. И в конце ряда вяжем одну убавку. Рабочую нить протягиваем и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик. Итак, это мы с вами вывязали левую щечку, теперь вывяжем правую. Берем пряжу бежевого цвета и фиксируем ее соединительной петлей. У меня это получается, что я буду фиксировать в одну коричневую петлю, вот в эту вот крайнюю. Зафиксировала соединительной петлей и туда же вяжу одну прибавку. Далее 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4 и еще одна прибавка. Воздушная петля, разворачиваем вязание. Следующие два ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 8 столбиков без накида. В конце каждого ряда вяжем воздушную петлю, разворачиваем вязание. Провязали. В следующем ряду в начале ряда вяжем одну убавку. Далее 4 столбика без накида. 3, 4. В конце ряда вяжем одну убавку. Воздушная петля, разворачиваем вязание. В начале ряда вяжем одну убавку. Далее вяжем 2 столбика без накида.
и еще одна убавка. Рабочую нить протягиваем и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик. Итак, далее мордочку наполним наполнителем, наполняем средней плотности. Как я уже и говорила в первой части, на этот раз я буду использовать готовый носик на безопасном креплении. Если вы тоже будете использовать готовый носик, то фиксируем его сейчас. Вот посмотрите, как я его расположила, чуточку ниже от начала коричневых рядов. Первому песику носик я вышивала плюшевой пряжей черного цвета, и на это у меня ушло где-то 2,5 или 3 метра. Если носик вышивать, то можно его уже вышить после того, как мордочка будет пришита к голове игрушки. Далее сделаем утяжечку под носиком и вышьем черные точечки-полосочки на мордочке. Это все можно сделать и после того, как мордочка будет пришита к голове игрушки. Я же сделаю это сейчас. Для этого нам понадобится игла с большим ушком, не плюшевая черная пряжа, так, чтобы хватило на все про все. И заводим иглу, отсчитывая вот от этого вот места 1, 2, 3, 4 ряда. Заводим ровно посерединочке и выводим под носиком. Далее все хорошенечко стянем и завяжем на узелочки. Итак, все хорошенечко стянули, завязали на узелочки и один конец пряжи, один хвостик прячем вовнутрь мордочки. И далее продолжаем в хаотичном порядке вышивать черточки, точечки, полосочки. Далее вывяжем вот эту вот нижнюю часть пасти вот таким вот треугольничком. Сделаем мы это швейной иглой с большим ушком и небольшим кусочком плюшевой пряжи бежевого цвета. Итак, заводим иглу вот в этом районе. Сейчас мы посчитаем от нижнего края носика 1, 2, 3, 4, 5, 6. Получается между шестым и седьмым рядом вниз от нижнего края носика. Завели иглу и протягиваем рабочую нить. Здесь оставляем небольшой хвостик. Далее, вот смотрите, у нас здесь получается 3 столбика в сторону от этого углубления. И на той же стороне заводим иглу и выводим через столбик. Вывели. Слегка стянули пряжу, но не сильно. Далее будем на вот этой вот нити вывязывать узелочки. Делаем это сильно не стягивая рабочую нить, иначе пряжа потом испортится и не будет проходить между узелками. Так, сделали один узелок. Далее делаем второй. Третий. Итак, у меня здесь получилось 6 узелочков. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далее заводим иглу здесь, где мы ее на этой стороне выводили. И выведем в следующем нижнем ряду наискосочек, чтобы вышивать нижнюю часть треугольничком. Подтянули рабочую нить. В первую петелечку заводим иглу и просто протянули рабочую нить. В следующую петлю мы уже вяжем или вышиваем узелочек. Все подтягиваем, сильно не затягиваем. И в следующую петлю
узелочек. Третий узелочек. И четвертый узелочек. В крайнюю петлю просто заводим иглу и протягиваем рабочую нить. Далее спускаемся. Вот этот вот ряд мы пропускаем, потому что он уже у нас был задействован, и спускаемся еще ниже и тоже наискосочек. Спустились. В первую петлю заводим иглу и просто протягиваем рабочую нить. Следующие 2 петли провязываем узелочки. Один узелочек, второй узелочек, в крайнюю петлю заводим иглу и протягиваем рабочую нить. Спускаемся еще ниже наискосок. Здесь мы вяжем 2 узелочка. Далее заводим иглу, также вот тут вот наискосочек, выводим через столбик. И протягиваем рабочую нить через крайние петельки и выводим иглу с рабочей нитью на изнаночную сторону. Или же, если вы это делаете на мордочке, которая уже пришита к голове игрушки, то выводим где-нибудь сбоку, отрезаем, плюш снимаем с хвостиков и фиксируем узелочками на любой подходящей стеночке любой петли. Итак, мордочка полностью готова. Далее переходим к вязанию грудочки. Берем плюшевую пряжу бежевого цвета, основной крючок и набираем 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Далее в обратную сторону по цепочке, начиная со второй петли от крючка, вяжем одну прибавку. Далее вяжем 2 столбика без накида. 1, 2. В конце ряда вяжем одну прибавку. И итоговое количество петель в этом ряду должно получиться 6. Воздушная петля, разворачиваем вязание. Следующий ряд второй. В этом ряду в начале ряда вяжем одну прибавку. Далее вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. В конце ряда вяжем одну прибавку. Вяжем воздушную петлю, разворачиваем вязание. В этом ряду у нас должно получиться 8 петель. Следующий ряд, третий, этот ряд вяжем без изменения, 8 столбиков без накида. В конце ряда вяжем воздушную петлю, разворачиваем вязание.
Провязали следующий ряд, 4. В начале ряда вяжем 1 прибавку. Далее вяжем 6 столбиков без накида. 1, 2, 6. В конце ряда вяжем 1 прибавку. Вяжем воздушную петлю, разворачиваем вязание. В этом ряду у нас должно получиться 10 петель. Следующие 2 ряда, 5 и 6, вяжем без изменения. В каждом ряду по 10 столбиков без накида. В конце каждого ряда вяжем воздушную петлю, разворачиваем вязание. Провязали следующий ряд, 7. В начале ряда делаем убавку. Здесь так же, как и на мордочке, мы вязали убавки за обе стеночки петель. Заводим крючок в первую петлю, протягиваем рабочую нить, заводим крючок во вторую петлю, протягиваем рабочую нить. На крючке у нас 3 петли, провязываем их вместе. Далее вяжем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вяжем также одну убавку. Провязали, вяжем воздушную петлю, разворачиваем вязание. В этом ряду у нас должно получиться 8 петель. Следующий ряд, 8. Здесь мы также в начале ряда вяжем одну убавку. Далее вяжем 4 столбика без накида. 2, 3, 4. Вяжем одну убавку. Воздушная петля, разворачиваем вязание. В 8 ряду должно получиться итоговое количество петель 6. Следующий ряд, 9. Этот ряд вяжем без изменения, 6 столбиков без накида. В конце ряда вяжем воздушную петлю, разворачиваем вязание. Следующий ряд, 10. В начале ряда вяжем одну прибавку. Далее вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Далее 1 прибавка. Воздушная петля, разворачиваем вязание. В 10 ряду итоговое количество петель должно получиться 8. Следующий ряд, 11. Вяжем одну прибавку. Далее 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В конце ряда вяжем одну прибавку. И итоговое количество петель в 11 ряду должно получиться 10. Воздушная петля, разворачиваем вязание. Следующий ряд, 12. Вяжем одну прибавку. Далее вяжем 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 8. В конце ряда вяжем одну прибавку. Воздушная петля, разворачиваем вязание. В 12 ряду итоговое количество петель должно получиться 12. Следующие 3 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 12 столбиков без накида. С 13 ряда по 15 включительно. В конце каждого ряда вяжем воздушную петлю, разворачиваем вязание. Провязали следующий ряд, 16. В начале ряда вяжем одну убавку. Далее вяжем 8 столбиков без накида. 1, 2, 3,
8. В конце ряда вяжем 1 убавку и воздушная петля. Разворачиваем вязание. В 16 ряду итоговое количество петель должно получиться 10. Следующий ряд 17. В начале ряда вяжем 1 убавку. Далее вяжем 6 столбиков без накида. 1, 2, 6. В конце ряда вяжем 1 убавку. И итоговое количество петель в этом ряду должно получиться 8. Воздушная петля. Разворачиваем вязание. У меня здесь пряжа закончилась, пришлось присоединить. Следующий ряд 18. В начале ряда вяжем 1 убавку. Далее вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. В конце ряда вяжем 1 убавку. И итоговое количество петель в этом ряду должно получиться 6. Воздушная петля. Разворачиваем вязание. Следующий ряд 19. Вяжем 1 убавку. Далее вяжем 2 столбика без накида. 1, 2. В конце ряда вяжем 1 убавку. Итоговое количество петель в 19 ряду должно получиться 4. Вяжем воздушную петлю, разворачиваем вязание. Следующие 5 рядов вяжем без изменения. В каждом ряду по 4 столбика без накида. В конце каждого ряда вяжем воздушную петлю, разворачиваем вязание. Провязали 5 рядов без изменения, в каждом ряду по 4 столбика без накида с 20 ряда по 24 включительно. В конце 24 ряда воздушную петлю не вяжем, а протягиваем рабочую нить и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик. Итак, все части нашей игрушки полностью готовы. Теперь мы это все соберем в единое целое. Для начала пришьем мордочку к голове игрушки. Я ее зафиксировала булавочками. Желательно использовать булавочки с большим наконечником, вот чтобы они никак не утонули в голове игрушки. Или же, если используете такие же маленькие, то сделайте так, чтобы они были вставлены наполовину. И обязательно посчитайте количество, чтобы вести счет, чтобы, не дай бог, одна какая-нибудь не затерялась в игрушке. Итак, далее берем швейную иглу и нить для пришивания. Я решила пришивать не плюшевой пряжей коричневого цвета. Хотела бежевого нейтрального цвета, как и на первой игрушке, но все-таки вот это вот, мне кажется, будет лучше. Я ее расслоила, она состояла из 4 скрученных нитей. Я расслоила на 2 равные части, оставила 2 скрученные нити. Итак, и пришиваем теперь вот так вот по кругу, захватывая петелечку на мордочке и столбик на голове игрушки. Располагаем мордочку вот таким вот образом на один ряд ниже глаз. Не ниже. Если сделаем еще ниже, то это уже как бы мордочка будет висеть, и выражение собачки будет совсем другое. Вот, не такое мимишное. Поэтому желательно сделать поближе к глазкам. Не совсем прям вот так вот, но чуточку отступив, вот один ряд, и пришиваем так по кругу. Я это сделаю за кадром, потому что игрушка длинноватая. С этой игрушкой мне сейчас не очень удобно работать под камерой. Мордочка полностью пришита к голове игрушки. Далее пришиваем грудочку. Предварительно фиксируем булавочками для удобства. Вот в этом месте, там, где мы вязали 5 рядов без изменения, в каждом ряду по 4 столбика без накида, эта часть должна плотно прилегать к мордочке. И далее идет переход по шее, и уже на груди идет увеличение вязания. И далее по контуру. Все хорошенечко пришиваем. И также захватываем по одной петли на грудочке и по столбику на туловище и голове игрушки. И так вот все аккуратненько по кругу пришиваем.
Мордочка и грудочка полностью пришиты. Далее вышиваем брови. Брови на этой игрушке я вышила в 4 ряду, если считать от верхнего края глаза. 1, 2, 3, 4. На расстоянии друг от друга 3 столбика. Вышиваем плюшевой черной пряжей. Первой игрушки я вышивала в 3 ряду, считая от верхнего края глаза. 1, 2, 3. И тут у меня получилось на расстоянии 4 столбика. Так что смотрите, какой вариант вам больше нравится, так и вышивайте брови. И далее нарезаем 10 полосочек неплюшевой черной пряжи. Я, кстати, забыла об этом сказать в начале первой части, там, где я говорю о необходимых материалах для вязания данной игрушки, забыла упомянуть, что понадобится немного неплюшевой черной пряжи для чубчика. Итак, нарезали 10 полосочек длиной сантиметров 12 и фиксируем вот здесь вот прям на макушке. Вот так вот подхватываем и делаем узелочек. Все пряди чубчика зафиксированы. Далее мы немножечко его подстрижем, чтобы он был выше бровей, чтобы не закрывались брови. Сделаем это вот таким вот образом. Оттягиваем все наверх и ровненько срезаем. Смотрим, что получилось. Итак, чубчик готов. Я за кадром еще немножечко его подстригла. И далее переходим к пришиванию хвостика. Хвостик будем пришивать в 5 ряду, если считать от середины, от места соединения ножек, там, где у нас идет цепочка из воздушных петель. И вот считаем 1, 2, 3, 4, 5. Вот в этом вот 5 ряду пришьем хвостик за 2 столбика. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Прикладываем к туловищу хвостик так, чтобы вот эта рельефная часть смотрела наружу. И подхватываем петли хвостика, столбики на туловище игрушки, и вот это все хорошенечко пришиваем, подтягиваем. Пришили хвостик внизу и далее еще пришьем хвостик к туловищу вот в этом месте, где-то 4-5 рядов наверх, для того, чтобы он был в таком вот вертикальном положении. Захватим 2 столбика на хвостике и 2 столбика на туловище игрушки. Это у меня получается 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, даже 8 рядов наверх. И все хорошенечко подтягиваем, завязываем на узелочки, хвостики пряжи прячем в туловище игрушки. Хвостик полностью пришит, наш с вами песик полностью готов. И осталось его приодеть. И сделаем мы это уже в заключительной части. Поэтому, кто не подписан на мой канал, предлагаю подписаться, нажать на колокольчик, чтобы не пропустить 6-ю заключительную часть видео мастер-класса «Шарик из Простоквашино». Всем спасибо большое за вязание вместе со мной. Всем пока-пока!